Москва. Ну, отправление. 21:32. Какой поезд? Номер? Хуй его знает. Москва-Улан-Удэ будет прибывать ко второй платформе. Нумерация вагонов начинается с хвоста поезда. Время стоянок поезда 2 минуты. Наш вагон 13-й. Какой? 13-й. Попали. Да. Я оставлю, в туалет схожу. Давай, беги. Да, ребята, попали. Едем на Москву. Сейчас мы стоим в кассах. Наш должен поезд подъехать. И поедем. Где-то, может быть, часов 10. Наверное, здесь 9:50, не знаю, там фиг его знает. Вот такой вот вокзал имеется. Такой вот свободный вокзал. Да. Здесь так вот свободно все. Да. Всем привет и всем удачи. Ну что, вот мы перешли на платформу. Сейчас Леха идет. Ребят, в очередной раз мы едем на Кубок Малого Шлема. Опять бухать, опять отдыхать, опять расслабляться. Удачи вам всем и нам тоже. Так, ждем поезд вот с этой стороны и поедем на эту сторону. Ребята. 12-й. Дальше? Это же вот, это же 12-й год, 12-й. Вот наш вагон. Держи. Что, это мой, да? Угу. Ладно. Да нет, должны встретить меня. Хорошо. Билеты у вас остались? Да, перед выступлением. Нет, фамилию. Все, пожалуйста. Все, спасибо. Все, Леночка. Давайте. Удачи, тебе. Чтобы все было хорошо. Да. Все, давай. Подходите. Все, Ленок, давай завтра позвоню. Подходите, поднимайтесь. Поднимайтесь. Место, проходите. Все, спасибо. Аккуратнее, маленечко. Поднимайтесь, зайка моя. Четыре минуты. Скажите, если в Барнаул едете, вообще не спите? Я понял.
Мне надумается, я не умоюсь, мне надумается сходить. Ну что, все, подъезжаем Какой подъезжаем к часов? Казанскому вокзалу. Ну, не важно. К Казанскому вокзалу подъезжаем. Не обязательно надумается, если не умоюсь, я буду плохо себя чувствовать. Что, пойдем мыться, что ли? Или как? Там очередь. А? Там очередь. Сколько угодно. Сейчас все равно. Приехали на Казанский вокзал. Сейчас собираемся куда? Привет, пользователи. На Приехали. метро. Где начинается? Ой, с метро Комсомольская, на метро Павелецкая едем. Там потом на шаттлы добираемся. Потом добираемся на шаттлах. Кому-то интересно. Кому-то интересно. Ну что, пойдем, что сидеть-то? Что, ждать что-то будем здесь? Ну, пойдем. Помощь нужна? Ну возьмешь. Выходим из поезда.